Представляете, 37% россиян, по данным одного из порталов с вакансиями, решили перенести отпуск в 2025 году из-за большой нагрузки на работе. И знаете что? А я считаю, правильно сделали. Да сколько можно по пляжам вообще ездить, лежать? Пора экономику с колен поднимать. Ой, смотри, в отпуск ездить вообще бессмысленно. Архитектура везде одинаковая. Смена локации– это блажь. Погреться на солнышке можно и дома. Детей вывозить на море– пустая трата времени и денег. Они в гаджетах дома нормально посидят. Мне кажется, примерно так рассуждали эти 37% людей. После такой новости мне хочется сказать: ау, люди, вы вообще видели, какой мир прекрасный? Так ведь не только отпуск, но и жизнь отложить можно.